Ребяточки, всем доброе утро. Девочки и мальчики, всем привет. Я вчера вечером варила плов. Это было во сколько? В 10, наверное, или в 9. Ребятня у меня съели плову прям с добавкой. И сейчас я вам покажу, сколько у меня осталось. Я думала, все, я вчера радовалась, что мне сегодня второе варить не нужно. Я думала, я сварю сегодня супчику. А на второе, думаю, Женя у меня опять возьмет плов. Думаю, по тарелочке съедим. Сейчас я вам покажу, что у меня осталось. Вот сколько плова у меня осталось. И все. Все. Была полная, вот так вот мультиварка. Полная была. Все, что у меня осталось от плова. Вы прикиньте. Тут тарелочка одна. Женя ел вчера вечером, на работу сегодня взял. Я думала, еще на работу сегодня останется. Положила детям на завтрак плов. Они плов, им так понравился он, что прям просто нет слов. Все. И это, наверное, я сейчас позавтракаю. И все. И все. Представляете, ребят? И все. Как все быстро куда-то уходит. Я утром сегодня встала, помыла волосы. Вот, я либо волосы мою, либо вот так вот челку. Потому что у меня как-то тут чисто, а здесь как-то быстро так морается. Сейчас погрею детям в микроволновке. Вот вам и пожалуйста. Я в этот раз в плов не добавляла абсолютно никаких томатной пасты, никакого самодельного кетчупа самодельного. Ничего. Рис, лук, морковь, мясо и немножко куркумы. Ну и черный перчик. И посыпала не соли туда, а вот этой приправы. Как вот эта приправа, это просто классно, она так пахнет. Я ее по акции опять взяла в магните. Вообще без акции, она, по-моему, 30 с чем-то рублей. А по акции она была 19,90, что ли. Короче, 20 рублей. И вот я ее взяла сколько? Наверное, пачек 5, наверное, взяла, потому что у меня 3, 4, наверное, 5 я брала. Нужно будет сходить еще взять. Обожаю ее, обожаю. Мне прям она нравится. Тут мне девчонки написали рецепт блинов еще, что, мол, типа, не то что рецепт, а как вкусно вот они дома делают. А говорит, Оксана, добавь вот не кабачок, а потри туда колбасу. И будут как фаршированные блины с колбаской. Говорит, очень вкусно. А я вот, честно, никогда не терла ничего в блины. Ну, блины и блины. Ну, там что-то заворачивали. Но это, по сути, получается ленивые блины, да? Ленивые блинчики. У меня закипел чайник. Я не знаю, с чего мне начать утро. С плова или с кофе. Я вот как-то утром не хочу есть. Слышите, как ласточки орут? Прям кричат, кричат ласточки. Но покушать все равно нужно. Я, наверное, тоже пловчику поем. Тут у нас тарелочка одна мелкая разбилась. И у нас теперь мало мелких тарелок. Вот так-то я варю каждый день. Ну вот как мне вырваться из кухни? Ну вот скажите, как? Никак у меня не получается. Вроде кажется, отдохнуть один день не получается у меня. Ну вот вообще никак не получается. Вроде бы кажется, вот-вот. Вчера думаю, ой, какая красота. Ну наварила я плову. Теперь думаю еще и в пятницу, а в субботу что-нибудь там все дома, думаю, придумаем. Думаю, в пятницу Женя на работу плов опять возьмет. Угу. Это вообще. Ну это хорошо, что, пусть едят-то, что. Я же для семьи это делаю, правильно? Плохо, когда все это стоит, а потом выбрасываешь. Вот тогда плохо. Волосы уже высохли. Сегодня помыла волосы шампунем с кардицепсом. Против выпадения этот шампунь. Ну, после него ничего, так у меня масочка еще есть с кардицепсом. Что ты там мякаешь? Кстати, предложили кошку проверить на сахар. А что, если аппетит сахар может быть, да? Ну, я ее свожу тогда, проверим. А может быть, сама такая. Может быть, сама такая. Так,
Так, сейчас я сделаю кофе, я достану кружечки. Так, кому я погрела, не пойму. Вот, погрела. Ой. Икота, уйди к Федоту. От Федота к Якову, а от Якову ко всякому. Что-то как это икота. Кофе, да? Кофе, кофе. Да-да-да-да-да-да-да. Песня у меня поет, кто ее не знаю. Любят одни девчонки. Да-да-да, Василек, мой любимый что-то цветок. Ла-ла-ла, любви, любят лишь девчонки. Да-да-дам-дам. А вообще я люблю песни русские народные. Я как-то больше люблю русские народные песенки. Кадышеву. Уходи, горе, за синее море, за темный лес, за ясный огонь. Уходи, горе, да-да-да-да, да-да-да-да, меня не тронь. Больше люблю русские народные. Так, конверт, не пойму, грелась тут или не грелась. По-моему, грелась. Вот так проходит каждое утро. Грею, созываю, кормлю. Мне кажется, у всех так утро проходит. У всех, наверное, так утро проходит. Погрела, позвала, накормила. И кажется, о, я свободна. Я свободна, как ветер. А нет, залезла в кастрюлю, посмотрела, ё-моё, варить. Я вчера специально вот открыла, чтобы положить в плов. И ни одной ложки не положила. Думаю, нет, ладно, сделаю плов просто желтенький. Так, у меня тут еще вот огурцы есть. Что-то как-то они залежались. Тут супчик есть. Тут немножко лапши. Тут молочная лапша. Да мы богатые люди. Мы богатые люди. У нас все есть. Не, супчик я сварю. А на ужин, может, котлет пожарить. Вермишели маленько есть. Пожарю я, наверное, котлет. А то, если сегодня вермишель не доесть, я ее варила позавчера вечером. Ну, день прошел. Наверное, она испортится. Хотя в холодильнике что ей будет? Я думаю, ничего не будет. Правда же? Все, всем погрела. Сейчас налью чай. И все. Ветер, ветер, ты могущ, ты гоняешь стаи туч. Аль, откажешь мне на свете, Аль, откажешь мне в ответе, не видал ли ты где на свете, ты царевны молодой. Я жених ее, постой. Не помню, Аня учила как всех. Ладно, буду кормить всех, буду пить кофе, чуть попозже увидимся. Сейчас все, в общем, доедают у меня. Получается, сейчас мне нужно будет тогда одеть Колю. Прогуляюсь с ним до рынка. Мне нужно купить котам рыбы. Она не на рынке, а там у нас привокзальная площадь на автовокзале. И там есть у нас павильончик. И в этом павильончике у нас продают мелкую вот эту рыбку. По-моему, 65 рублей, что ли, я ее покупала, или даже 60 рублей. Не, что-то не помню, сейчас схожу. Но все-таки не 175, вот как здесь у нас подорожало все. Вот, волосы уже высохли, вот. Поэтому сейчас Коля доедает, или с Аней прогуляться. Наверное, Аню возьму, может быть. В общем, сейчас посмотрю, с кем-нибудь из детей схожу, купить рыбки. Зайти мне нужно в пенсионный фонд. Там по своим делам. То ли масочку сделать. Что-то я давно маски не делала. Восстановление молодости и упругости. Или сейчас уже. У меня осталась одна масочка. Мне Лида с Германии присылала много-много таких масок. Россман. Вот нужно будет, наверное, ее использовать. А то, не дай бог, срок годности выйдет.
Лида, по-моему, еще год назад присылала эту масочку. Так, краситься я не буду, потому что краситься я не люблю. Я почему-то, когда вот летом, вот именно летом, я когда летом использую какие-то крема, вот на лицо имеется в виду, вот днем, мне вот какое-то ощущение чего-то вот такого, как будто мне прилепили что-то на лицо, и вот оно мне как будто даже жарко, я чувствую, как будто как испарение какое-то идет. Вот вообще, а тональник это вообще, я молчу, я тональники вообще не использую. Зимой как-то очень редко, а сейчас перестала. Вот раньше я красилась раньше. У меня столько косметики, нужно будет как-нибудь между нами, девочками, какой-нибудь конкурс устроить. Знаете, сколько у меня косметики? У меня вот такие вот стойкие помады есть. Представьте, я всем этим красилась когда-то. Помады вот такие есть. Они все стойкие. У меня их много-много. О, духи нашла. Обожаю такие духи. Держатся так долго. Прям такие раз-раз, как карандаш. И пахнет хорошо долго, и отлично. Они как бы масляные. И карандаши у меня тут. И что только нету. Чего только нету. А зачем я духи сюда? Я их уберу сюда и буду пользоваться. И помады. Представляете? Какой цвет. Я вот такие вот люблю сейчас. Бледные. Ну-ка, давайте попробуем намазать. Ну-ка, я вот этим намажу. Правда, я потом его не сдеру. Сейчас попробуем. Ого. Ого. Вишня. Вау, блин. У меня папа не любит такие цвета. Представляете? Это вообще. И она стойкая, я сейчас ее буду сдирать. Не, мне вот вообще не нравятся такие. Не знаю почему. Но раньше же я красила, представляете? Ой. Короче, на этой ноте мы с вами увидимся попозже. Сейчас я буду все это отдирать от своих губ. Отдирать от своих губёх. Вот не знаю. Не люблю я краситься. Не люблю я распущенные волосы. Вот это вот. Но лично мне. На других красиво, офигенно. Лично мне все это мешает. Мне жарко. В косметике мне плохо. Мне не нравится. Это просто что-то. Ладно, девчонки, мальчишки, а также их родители. Увидимся чуть попозже. Это у меня спальное место Тихона. Он у меня ночью спит тут. А Сима где-нибудь тут шарится на кровати, тут рядышком. Где-нибудь тут лежит обычно в ногах. И перед тем, как спать ложится в ноги, она усердно мнет постель. Мнет, прям так вот лапами делает. Мнет прям усердно-усердно. Ладно, увидимся попозже. А я буду избавляться от этой красоты. Приходите чуть попозже. Я по делам сбегаю и вернусь.